Когда Эмма Роуз Картер прибыла на полигон в Северном гарнизоне, никто из военнослужащих не отнесся к ней серьезно. Она выглядела слишком юной, слишком хрупкой и слишком далекой от сурового мира армейских тренировок. Солдаты переглядывались и смеялись, наблюдая, как она с интересом рассматривала винтовки, будто впервые оказалась рядом с настоящим оружием. Для них ее просьба разрешить стрельбу казалась наивной, почти комичной. Инструкторы, уставшие от рутины, позволили ей попробовать, рассчитывая, что после первой же отдачи она потеряет энтузиазм. Но Эмма удивляла одним: она не реагировала на насмешки. Ее движения оставались уверенными, спокойными, отточенными, будто много лет она ждала именно этого момента. Когда на полигон прибыл генерал Уильям Хейс, проверяющий ход учений, внимание всех переключилось на него. Он неторопливо обходил позиции, оценивая подготовку личного состава, и уже собирался пройти мимо стрельбища, но взгляд неожиданно остановился на Эмме. Не на ее лице, не на ее экипировке, на татуировке, выглядывающей из-под рукава куртки. На ее предплечье был символ, который в армейских документах значился под грифом особой секретности. Этот знак принадлежал закрытой программе подготовки оперативников СУНИТ, расформированной много лет назад и известной лишь высшему командованию. Согласно архивам, все участники программы прошли обучение за пределами страны, владели уникальными навыками стрельбы и тактики, а также считались исчезнувшими или погибшими. Генерал узнал татуировку мгновенно. Она не могла быть простой символикой или личным рисунком. Такой знак наносили только после финального испытания, которое проходили единицы. Он вспомнил, что обладатели подобных татуировок демонстрировали уровень подготовки, превосходящий элитные военные подразделения, и могли обращаться с оружием на пределе человеческих возможностей. В тот момент полигон словно застыл. Насмешки стихли, взгляды солдат сменились тревогой и растерянностью. Эмма подняла оружие с такой легкостью, будто это был продолжением ее собственной руки. Она заняла позицию, совершила короткую серию выстрелов, и каждый из них лег идеально, аккуратно, математически точно, в центре мишени. Настолько ровно, что инструкторы невольно шагнули вперед, пытаясь понять, как достигнут такой результат. Ее навыки не оставляли сомнений. Перед ними была не новичок, а боец, прошедший подготовку, о которой большинство военных слышало лишь мифы. Генерал понимал, появление Эммы не случайность. Ее возвращение несло скрытый смысл, и, возможно, им предстояло столкнуться с угрозой, к которой обычные части были не готовы. Солдаты, еще недавно смеявшиеся над ней, теперь смотрели иначе, с уважением, удивлением и страхом. Эмма же стояла спокойно, словно подтверждая своим появлением простую истину. Истинная сила не нуждается в громких заявлениях. Иногда достаточно одного символа на коже, чтобы прошлое напомнило о себе и заставило генералов замереть.